Svoje prijetnje da će udarima dronova spriječiti paradu pobjede na Crvenom trgu ukrajinski vojni i politički vrh nije ispunio. Za rukom im je samo pošlo da vlastitim građanima zabrane proslavu Dana pobjede i odgovarajućim zakonima nametnu proslavu Dana Evrope. Da ih u ovakvim tendencijama neposredno podrži, u Kijev je stigla prva žena Evropske unije, Ursula von der Leyen. 78. put po redu parada pobjede na Crvenom trgu je održana, ipak bila je kraća nego ikada ranije, kao i 2022. prošle godine, na paradi nije bilo avijacije, a od tenkova prodefilovali su samo legendarni T-34, praktično muzejski primjerci čuvenog tenka iz Drugog svjetskog rata. Ovaj moment otvorio je prostora brojnim spekulacijama. Naknadno su se pojavile informacije da su u nekoliko reona Moskve neposredno uoči parade pobjede oboreni dronovi sa smrtonosnim teretom. Moji prijatelji koji žive u ruskoj prestonici juče su mi javili da je bilo problema sa funkcionisanjem i mobilne mreže i navigacije. Navigacija je postala dio svakodnevnice svakog vozača u toj prenatrpanoj Moskvi u kojoj se gradi veliki broj novih stambenih blokova i prilaznih puteva. Potpuno apsurdne konstrukcije i spekulacije plasirali su ukrajinski propagandisti povodom jučerašnje parade, kako onog što je pokazano, tako i njene političke pozadine. Ukrajinski propagandisti tvrdili su da Rusija je izgubila toliko tenkova u Ukrajini da ih više nema čak ni za paradu, a sa druge strane, kao ovako upečatljiv politički momenat, kandidovali su odsustvo poruke predsjednika Narodne republike Kine Xi Jinpinga. Sa druge strane, propagandisti bliski Kremlju iznijeli su tvrdnje da su bukvalno svi ruski tenkovi trenutno mobilisani na borbenom rasporedu, ne samo u zoni specijalne vojne operacije, već i u pograničnim regionima i da spremaju uskoro veliki ruski udar na Harkov i Černigov. Ma kakve vojne operacije sprovodila i sa ma kakvim gubicima se u specijalnoj vojnoj operaciji suočavala Rusija, lako je mogla da obezbijedi par desetina tenkova za paradu. Koliko su vojne parade bile bitne za rusku vojnu doktrinu i ideologiju, najbolje smo vidjeli 7. novembra 1941. godine, kada je Stalin naredio da se tradicionalna parada u čast Oktobarske revolucije održi, iako su Njemci bili na manje od 50 km od Crvenog trga. Razlozi za izostavljanje tenkova ove godine nisu samo njihova 100% angažovanost u ratu ili veliki gubici, već prije svega težnja da se bezbjedonosni rizici i izazovi maksimalno redukuju, da se u većim pomjeranjima borbene tehnike ona ne bi izložila riziku od diverzija i tako protivnička strana postigla značajne propagandne uspjehe. Što se tiče izostanka čestitke Xi Jinpinga kao, kako Ukrajinci impliciraju, jakog spoljnopolitičkog signala distanciranja Pekinga od Moskve, ja iskreno mogu da kažem da na Googlu nisam uspio da nađem ni jednu takvu čestitku upućenu ranije za 9. maj, ne samo od Xija, već od bilo kog drugog kineskog lidera.
Meni je to i potpuno razumljivo, jer saveznička pobjeda nad nacističkom Njemačkom nije imala nikakve reperkusije na situaciju u Kini. Tamo je drugi svjetski rat potrajao još puna 4 mjeseca, sve do 10. septembra 1945. i kapitulacije Japana. 9. maj je praznik kada se širom Ruske federacije ističu sa ponosom znamenja Crvene armije i simboli iz sovjetskog nasljeđa. Tokom prethodnih 15 mjeseci sreo sam u zoni specijalne vojne operacije veliki broj ruskih vojnika koji su na svojim uniformama istovremeno aplicirali i sovjetske simbole i simbole sa carskom i pravoslavnom heraldikom. Primijetio sam takođe da određenom broju građana Srbije, Crne Gore i Republike Srpske, uključujući i pratioce YouTube kanala Infors i mog Telegram kanala Rat uživo, čija se adresa povremeno pojavljuje na ekranu, slabo razumiju ovaj na prvi pogled kontradiktoran fenomen spajanja ideološki suprotnih simbola. Stoga ovaj moj peti po redu video osvrt završio bih objašnjenjem samih Rusa koje sam u zoni specijalne vojne operacije sretao i intervjuisao, kako običnih vojnika, tako njihovih komandira i oficira, pa sve do umjetnika i predstavnika Ruske pravoslavne crkve. Prije nego što donesemo bilo kakav negativan sud o spajanju ideološki suprotnog komunističkog nasljeđa i pravoslavnog, poslušajmo šta o tome misle sami Rusi. Sidor, sidi glasu, juka, zašku, snova, sliču, sam. Kazaki, kazaki, jedom, jedom, pa Berlinu, naši kazaki. Kazaki, kazaki, jedom, jedom, pa Berlinu, naši kazaki. Vas ševron Господа Иисуса Христа, а наверху под вашей койкой находится флаг Советского Союза. Можете это объяснить, потому что наши люди на Балканах часто как не понимают, как это связывается с советская и православная традиция. Это часть нашей истории, как Советский Союз. Обе, скажем так, обе символики преследуют практически одни и те же цели. Победа простого человека над всеми трудностями, победа добра над злом, скажем так. Сталин — это справедливый человек был, которого я, как бы, ну, меня учили, я еще в школе учился, я сейчас не такая школа, как вот раньше. Раньше нам рассказывали, что такое хорошо, что такое плохо. Как бы Сталин выиграл войну, это великий человек для меня, и он был справедливым. Поэтому как бы, поэтому и ношу его. Вот сейчас бы его сюда, было бы все хорошо. А Лампи его никогда не забудет. Большинство, которые участвующих в зоне специальной, проведения специальной военной операции, являются рожденными в Советском Союзе. Это как дань тому государству, которое было утрачено. Это как бы идеологическая основа. А патриотическая духовная, это да, это именно православие. То есть это сплав временной эпохи Советского Союза и духовной составляющей православной. Советская символика, ну, к нам она присоединяется, наверное, ввиду того, что это наша история, неотъемлемая часть нашего народа. И так как мы являемся правопреемниками народа-победителя, поэтому это нам все близко. И, соответственно, мы чтим память наших прадедов. И, собственно говоря, близко нам это все к сердцу. И ввиду этого и показываем, что мы не забыли их подвиг. Что ожидаешь от войны? Ну, соответственно, победы. Победа, победа и только победа. А сам откуда? По месту здесь, Макеевка, Донецкая область. Полгода воюешь? Сначала СВО. Вы сами откуда? Сам я из Киева.
Можете подсказать, чтобы наши люди в Сербии и Балканах, вообще сербском говорящем территориях, поняли следующее? Мы здесь, вы, покровитель вашего отряда, Святый Николай Японский, у вас висит флаг Советского Союза. Можете объяснить людям, как вы совмещаете советскую традицию вместе с православной? Вы знаете, когда-то очень давным-давно мой дед, который воевал в Великую Отечественную войну, сказал такие слова мне, когда еще был молодой, что большевики взяли все самое лучшее из Библии, и поэтому за ними пошли люди. Поэтому я считаю, что нельзя отрекаться от своего прошлого, от своей истории, тем более, что эта история реально наша, это история наших отцов, это история наших дедов, матерей, бабушек, которые тоже строили свое светлое будущее, старались обеспечить и нам светлое будущее. Пусть, к сожалению, у них не совсем получилось, что мы сейчас на вот этой вот войне находимся. Но, по крайней мере, детство нам они обеспечили. Это первый момент, такой как бы общий, что нельзя отрекаться от себя. То есть, какой бы флаг над нами ни веял, надо прекрасно понимать, что мы русские. Обратно домой, веселее всегда, до тебя, мне откуда было знать, что любить не перестать, а дышать не устать. Вижу тут символ Господа Иисуса Христа и флаг Советского Союза. Это вообще как частный символ российских солдатов этой войны и спецоперации. Можете подсказать, как вы считаете это тоже объединение православного и советского? Я считаю, что мы сейчас уже на пороге того, и этому, конечно, в значительной степени способствует вот проведение специальной военной операции. Мы на пороге очередных очень серьезных изменений. Но для этого нам нужно не разрушать, а строить. А строить, мне кажется, что нужно вот именно на принципе взять самое лучшее, что было в Российской империи. Самое сильное, самое прогрессивное, самое надежное, традиционное. И из Советского Союза. У Советского Союза за плечами колоссальные достижения. Это и победа в Великой Отечественной войне, которую называют за рубежом Второй мировой, да? Потому что война шла против России в очень значительной степени. В принципе, русская армия, советская армия, Красная армия, да, победила фашизм. Потому что, ну, я думаю, что это никаких особых споров не вызывает, да? И вот я думаю, что сейчас настало время вот такого объединения, самого лучшего, что у нас было. Много людей, особо из Сербии и Черногории, им иногда трудно понять, как сами русские солдаты объединяют символы советского наследия и православной веры, и Российской империи. Вы за ваших боевых подвигов в Афганистане получили в 91-м году орден Героя Советского Союза, и вы со ваших одежды монаха, вы этот орден стоит вами, у вас совместно со крестом. Можете это как объяснить людям, как это идеологически противоположно в настоящей России совмещается и почему? Неважно, как называлась страна в то или иное время. Важно, что есть люди, которые свое отечество защищали. А отечество – это не государство. Государство может называться по-разному, да? Отечество – это же прежде родина, это прежде всего люди. Это люди со своими традициями. А какие у нас традиции? Они православные, они были в дореволюционной России,
Они были, я вам скажу, и в советское время, потому что если мы посмотрим даже тот кодекс строителя коммунизма, который был в советское время, он просто списан с Евангелия. Просто партия решила заменить Бога. Но эксперимент оказался неудачным. Бога заменить невозможно. А с точки зрения нравственного воспитания, я могу сказать, что в советское время нравственное воспитание было гораздо более даже получше, чем вот, по крайней мере, в 90-е, да и в начале 2000-х годов. Мы сейчас только возвращаться начинаем действительно к вот такому православному нравственному воспитанию.